О Пресвятая Дева, Мати Господа Вышних Сил, Небесе и Земли, Царица, Града и Страны Нашая, Всемощная Заступница, прими хвалебно благодарственное пение сие от нас, недостойных раб Твоих, и вознеси молитвы наши ко престолу Бога Сына Твоего. Да милостив будет неправдам нашим и пробавит благодать Свою, чтущим всечестное имя Твое, и с верой и любовью поклоняющимся чудотворному образу Твоему, несть мы бы достойни от Него помилований быти, аще не Ты, умилостивиши Его о нас, Владычице, яко вся Тебе от Него возможна суть, всего ради к Тебе прибегаем, яко, несомненней, и вскоре заступницы нашей, услыши нас, молящихся Тебе, осени нас, вседержавным покровом Твоим, и спроси у Бога Сына Твоего, пастырем нашим ревности, бдения о душах, градоправителем мудрости, силу, судьям правду нелицеприятие, наставником разум и смиренномудрие, супругам любовь и согласие, чадам послушание, обидимым терпение, обидящим страх Божий, скорбящим благодушие, радующимся воздержание, всем же нам дух разума и благочестия, дух милосердия и кротости, дух чистоты и правды. Ей, Госпоже Пресвятая, милосердися на немощные люди Твоя, рассеянные собери, заблудшие на путь правый настави, старость поддержи, юные целомудри, младенца воспитай и призри на всех нас, презрением милостивого Твоего заступления, воздвигни нас из глубины греховные и просвети сердечные очи наши ко зрению спасения. Милостиво нам будет здесь и там, в стране земного пришествия и на страшном суде Сына Твоего, представшееся же в вере и покаянии от жития сего отцы и братью нашу, в вечной жизни со ангелы и со всеми святыми жития сотвори. Ты бысь, Госпоже, слава небесных и упования земных. Ты, по Бозе, наша надежда и заступница всем притекающим к Тебе с верою. К Тебе оба молимся, и Тебе, яко всемогущей помощнице, сами себе и друг друга и весь живот наш предаем ныне и присно и во веки веков. Аминь.